Чи знаете вы фирму, через которую федерация закуповала кип, скажем, основной 20 тысяч больных мечей детей? Я с этой фирмой лично не знаком. У меня есть соответствующие документы, подписанные официальными лицами с этой фирмой. Вот договор с этой фирмой, спецэкспорт Федерации футбола Украины. Далее у нас есть даже договор этой фирмы с Пакистаном на эти же 20 тысяч мечей. Более того, эта фирма нам поставила по из Пакистана предварительно, это наше условие было, 200 мечей для того, чтобы их опробировать. Эти 200 мечей были направлены в спортивные школы нашим профильным комитетом, получили положительную оценку, и только лишь тогда мы подписали договор с этой фирмой. Более того, если вас интересует, эта фирма наняла международную компанию по контролю качества. Я могу предоставить здесь соответствующие фотографии работы этой фирмы, отчет, переписку даже, спецэкспорт с нашими представителями. Где они указывают, какие были там недостатки при подготовке, э, мечая изготовлении. Вот здесь идет материал, подтверждающий о том, что эта фирма работала. Так что у нас все необходимые документы в этом плане есть. То есть какие были меркувания в выборе самой цией фирмы? У нас никто не выбирал фирму. Я хотел бы, чтобы не заводили общественные заблуждения. Эта фирма не занимается изготовлением мечей. Эта фирма посредник. Сегодня она торгует мечами, завтра может быть прокатом, послезавтра космическими кораблями. У них были взаимоотношения с Пакистаном. И эта фирма предложила свои услуги. Мы, те предварительно, о которых я говорил, условия выставили, эта фирма согласилась. Мы заключили контракт, получили эти 200 мячей вначале бесплатно, чуть -чуть, чуть -чуть. И затем дальше пошли по контракту. А я у вас какие-то э, прайс-лист с ценами от производника Вы сделали какие-то запросы А мы знаем рынок цен. Вы пойдете в магазин и узнаете цены. Я могу сказать, цена мяча 78 гривен вы не найдете. Вот такой цене мяч. Вот и все. Мы немножко тоже рынок мы минимальное, у нас условия были, минимальная цена, максимальное качество. Более того, я хочу сказать так, и пошли на, на встречу Пакистан для того, в том плане, что мы говорили, если у нас получится этот проект, то мы не заканчиваем. Мы будем закупать мячи, нам же не выручают 20 тысяч У нас будут большие партии для того, чтобы обеспечить украинский футбол недорогими, качественными мечами. Особенно номер 3 и 4, потому что практически тройки вообще не заводятся, и теоретически. А четверки практически очень мало. Поэтому мы ставили задачу мечи для начального обучения футболистов. Но потом в силу вот этих вот процессов, которые пошли вокруг этих мечей и годичной задержки их на складе здесь у нас уже перед реализацией, вот мы попали в такую ситуацию. Спасибо некоторым Товарі, що ви так. Тобто, все-таки у вас праці цього немає, ви не цікавилися, якими цінами, цінами від виробниками ви не цікавилися. Ми знаємо, які ціни Ви Зачепили питання якості. Була така тема, що проводили дві експертизи. Для чого було проводити дві експертизи? Відповідно, перша дала оцінку, що вони не відповідають стандартам, а друга. инициирована вами? Она была проведена згідно с стандартами самой фирмы-руководителя. неправильно. замечательно. Первая экспертиза была инициирована кем я не знаю, но был получен отрицательный результат, о чем мы уведомили фирму посредник. Значит, ознакомившись с материалами фирма посредник сказала, что некорректно была задача поставлена. И они направили с соответствующей задачей ту же компанию, которая проводила первую экспертизу, свой запрос. И получили уже положительный ответ. В чем нюанс заключается? В том, что первичная экспертиза использовала методику, которая используется для оценки качества по токсичности детских игрушек. И поэтому там, по их данным, по данным этой экспертизы, было превышение определенных составляющих по токсичности, подчеркиваю, для детских игрушек. Мячи футбольные не являются детскими игрушками. Значит, я могу небольшую статистику привести. Футболистка троллирует мяч в течение матча порядка двух минут вообще контактирует с мячом. А маленький футболист, начинающий футболист, и того меньше, потому что время игры меньше, время тренировок меньше. И он не имеет возможности, как ребенок, спать с игрушками, кусать их там и так далее. Вот для этого и есть такой показатель для детских игрушек. Почему использовали этот показатель при э, аттестации мячей, я не знаю, но факт такой. И эта фирма направила, как я уже сказал, мечи опять-таки на ту же компанию, которая дала положительное заключение. Но потом начались все вот эти вот движения у нас вокруг этого мяча, в том числе на вашем канале, когда эксперт удает мяч, а он говорит, это, это же четверка, а профессионалы играют пятеркой. Его даже не ввели в курс дела, что это мячи для начинающих футболистов 6-9 лет. Потом взяли, нашли какого-то тренера неизвестного из арсенала. Его нужно сейчас поискать. Сколько лет он работал в арсенале, я думаю, вы выясните свои передачи. Этот тренер, который тоже дал заключение на ощупь. И какой опыт у этого тренера давать такие заключения. Я могу сказать, что у меня такого опыта нет. Хотя я защитил диссертацию по ударам по мячу кандидатскому. Но у меня такого опыта нет оценить качество мяча, как это сделали ваши спецы некоторые. Но ситуация такова, что этот процесс уже затянулся практически на год. У нас год лежат на складе мячи. Вы знаете, что было открыто уголовное дело, наверное, да, на Мы сделали запрос в прокуратуру и получили ответ. Вот он передо мной. Если вас интересует, я могу фрагменты зачитать. На ваш запит щодо стану розслідування кримінального провадження номер такий, то повідомляємо наступне. Далі, тут основне буду зачитувати постановою старшого прокурора прокуратури. Значить, вказане кримінальне провадження закрите на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України у зв'язку з відсутністю в діях складу кримінального правопорушення. Передбачено статтею 227 КК України. Таким чином процесуальних перешкод, передачі м'ячів до Регіональної федерації футболу прокуратура району не вбачає. Заступник прокурора Підпис. Получив такий відповідь, ми вчора винесли вопрос на исполком, рассмотрели его и приняли решение распределить эти мячи. Дві регіональних федерацій. Розумію. І на запитання. Все-таки, якщо якісь там, скажімо, нюанси виникнуть, хто є відповідальною особою за ці мічі? І взагалі, хто є відповідальним, хто приймав всі рішення по їхній закупці, тому що наскільки мені відомо підпис там йдуть виконавчого директора, пана Бондарєва, а хто взагалі буде відповідати? А чому ви питання ставите, хто буде відповідати? За хто взагалі відповідає за їхню за закупку? За їхньою закупкою розписує повністю цим процесом. У нас нема такої відповідальної особи, яка б одно... осібно цим займалась. У нас готували договір відповідний, фахівці, це із фінансового департаменту і юридичного департаменту. Підписував договір, є відповідні візи. Підписував виконавчий директор. Рішення приймало по закупівлі керівництво федерації. Все. Якщо м'ячі більш того, в цьому договорі була і така фраза, що якщо м'ячі не відповідають якості, вони повертаються або повертаються гроші. На даний момент м'ячі відповідають якості і рішення виконкому прийнято. М'ячі будуть реалізовані, роздані Регіональним федерацією футболу. Все, що я можу з цього приводу зараз сказати. Тобто ви сказали найбільше відповідальність там, на керівництві федерації. Я не сказав перепрошення. Так, так. Я не сказав відповідальність. Мені зовсім не якось слухати оці звинувачення з боку каналу постійно. Відповідальність. То вже було кримінальне, зараз яка моральна ще. Ніякої відповідальності нема ні в кого. Чому? Тому що м'ячі відповідають нормам. Якщо ви не згідні з цим, будь ласка, зайдіть на склад, отримайте м'яч, потренуйтесь з ним і зробите свій висновок, якщо ви являєтесь фахівцем цього питання. Будь ласка, ми ж готові це зробити. Більш того, я ще хочу підкреслити, що практики такої в Україні не існувало. Перед тим, як замовити м'ячі, ми отримали 200 м'ячів попередньо. І з ним працювали футболісти. І ми отримали з місць позитивні відгуки. І тільки тоді ми склали відповідний договорів. Дякую. Я б ще попросив, якщо ви не проти, можна якось фрагментально зняти ці речі, що ви показували? Можливо. Якщо могли видати? Ви можете... Ні. Ні. Я могу пойти? Может, не уголовный это слово? Мне, честно говоря, пожалуйста, вы подходите, я буду вам Вы знаете, мне направлено с вашего канала, что очень рад. Ну, я уже занимаюсь уголовным делом. Причем, знаете, ну, вы, а мы не, не можем что? заниматься Нет, заниматься в... вы, в... вы в... такой ерундой в... занимаетесь. Это, это чистой, чистейший заказ. Чистейший. Вы знаете, что вы так занимаетесь, и та... президент Федерации у нас на сбульварщине. Нет, нет, я секунду, сумасшайся. я говорю в заказе. Почему? Я вам, так... я вам сейчас возьму просто вашу Хронологии, вот как преподносится материал, и я покажу заказ. Если вы хотите, если вас интересовала истину, ну, то, -то, да, то вы бы перед тем, как давать в эфир, пришли бы сюда. Я бы вам все эти документы, вот, все документы показал. Вот, вот. пришли два. Вот, нет, так вы же когда пришли, вы знаете, это называется? А когда это был период? Облили грязь. когда это был период Федерации футбола? Какой бы ни был период, это же не имеет значения. Мой кабинет открыт круглосуточно. Когда тут поливали брудом просто ледно из всех С кого? Будь я же сказал. Когда это не имеет значения. Война, война войной, а обед по расписанию. Вы придите сюда, я вам дам ответы на все вопросы. Вот переписка относительно Компания, которая занималась э, э, анализом этих э, мечей по, по качеству. Вот мы получали вот такую информацию оттуда. Сейчас уже сказали, что вообще мечей нет. Что это есть вчера ко что-то что заявили, что есть а это какая-то как платформа по отмывке денег, что де, мечей вообще нет. Отмыли деньги, отказываются. Мечи лежат на складе. вот. Давайте нам покажете их на складе сейчас. Взять, а вести, пытались, соедините, меня... Я... соедините меня с Гадуновым. Срочно. Значит, вы пришли, вот посмотрели, это же интересная просто информация. Здесь есть процесс вот, компании, которая отвечает за качество. И с ними заключают договор. Это международная компания. Они на месте определяют там по параметрам. И вот писали, какая плохая прокраска. Проходит то. Значит, отбраковывали. Вот 20 тысяч мечей. Идет процесс. Вот же он. Это же ничего. Ничего. Далее. Вот эти мечи. Вот Украина. Вот здесь процесс даже зафотографирован. Как люди работают. Вот эти мечи на... Прямо... Вот они. С эмблемой Федерации Футбола. И здесь поднято такое... Ну, видите, не там, не там. Вот, кстати, контракт. Вот договор наш как с этой вот. подписан исполнительный директор, постачальник. Так, вот этот договор на английском и на русском языке с компанией э, компания с э, Пакистаной под компания э, та же. Я вообще, честно говоря, в чем, э, в чем причина вот такого что Ну, если бы сказали, ну, взяли по 500 гривен мяч, ну, надо подумать. Я пытаюсь, изучаю. Просто разумеется, так вы берете руку этот мяч, вы кажешь, что... Там... Вот он, возьмите в руку. Я его тримал в Так не, потримай. Так я его тримал в Нет, Секунду. Где... Я... Потримай, я не знаю, что потримал. Честно говоря, ну, а вот. Леонид Васильевич, мы можем склад открыть сейчас, и у нас есть компания телевизионная, программа про футбол, чтобы они зашли на склад и посмотрели мячи. Потому что кто-то украл мячи вроде. 20 тысяч. 20 тысяч мячей есть на складе? А можно показать им это? Ну, дайте команду.